Йогадамыз. Суббота күні Абай паркінде 1,5 сағат бесплатный йога мастер-класс көрсетіп жатыр йоганың преподавательдері. И классно. Босиком на траве ходим. И классно. Все, кто ценит здоровый образ жизни, все пришли. И растяжку. Все они вот так. Тренировку проводит. И это очень классно. Водичку дает, я кто хочу воды. Спасибо. Вот же, Ира. Ир. Не хотите, сделайте, с ним полосуйте просто. Водичку дает, я кто хочу воды. Спасибо. Вот же, Ира. Ир. Не хотите, сделайте, с ним полосуйте просто.